Все, давайте. Либо убери этот, Так, либо убери прикинуть краску. Я не сказал, что я буду смотреть это вместе еще с 4 долбоебами. Ну, 3. У нас всего 4. Ну 1 играет. Значит, мы это не... Ляха мы не считаем, потому что Лях ляха даун. до полтора. Ой, лях до этот, пол. Алло. Все, Алло. Ничего не смотрим. Мы уже работает. начинаем. Папа. Мы уже, блядь, начинаем. Чего не работает? Стрим не Да, все работает. работает. Долбоеб, у него все работает. Все работает. Да, блядь. У него там задержка полминуты. А, все работает. Так, все, Там здравствуйте. задержка полминуты. Все, смотрим, верите, пацаны. Это кто? Давай. Верите? Ты, блядь, Это не блогер, это страшилка такая страшная. Интересно, видео не шлось, мне же... А это кто нахуй? Ой, блядь. Вы Что смотрите это все? что за это за огурец? Это бабака. Интересно. Это бабака. Он смешной. Это странно. Он не Если... смешной. Так, О боже, я перезайду на Twitch. если вы Это хотите... задержка 500 секунд. Я знаю. Мы специально поставили, чтобы когда играешь, типа, если, чтобы это самое было. М. Типа, не было этого. Блин, короче, ребят, я тогда продолжу смотреть с Realme своего. Я хочу спать идти. Вот это заебал, блядь. Реалми. Я к вам Реально. подключусь. Короче, если вы хотите что-то сказать, я поставлю на паузу, если что. А меня слышно? Я хочу сказать, Нет, я не слышу. Нет, тебя не слышно. я жирный. Ну, ты факты говоришь, кстати, одни. Кстати, вот всё, не ты- было... Ну, Всё, стоп, ну, закройте кстати, рот, это пожалуйста. Сейчас. Что закрыть? Блять. Рот. Сам рот закрой. Блять. тупая какашка, вонючка, сатурна, Погнали. лобака. Что с огурцом происходит? Каким Да огурцом? все, заткнитесь. Огурец это я. Это моя демка. Так, что значит тут поется? Давай читать. В этом видео. У тебя есть... Have you что? seen a baby? Ну, have you seen... У тебя- У тебя есть... У тебя будет мам- такое? Have you seen my baby? Вот, у тебя есть моя малышка, типа, baby это в плане малышка. She's not dame, nor... говно. Так, ну я надеюсь, вы понимаете. Она не леди. In the way the walks. Мгм. Ну тихо. Давайте посмотрим. Ну так читать надо. Ага. Да насрать. Да, тебе насрать, говно. Блядь, да ты твоё! Мне Ты, коучу надо, блядь, пацаны. нахуй ты. Да что тебе надо, блядь? Вот это мне надо. И мне надо все переделать. Говно. Не работает. Не, выруби, чтоб ты себя слышал, блядь. Я это сейчас не слышу. Ну это вырати. Ну это Верите, да, типа? She's маньех, she's ex me. Страшилка. Какашка. Я смотрел, кстати, вырати. Я тоже. А я в крутых. Ладно. Я тоже А на я этих фул четырках. смотрел. А я фул смотрел. Откуда этот Ну, звук? уливай отсюда. Он исходит из коробки. О, Все, Тима, ливай отсюда. Да. Нет, я чечурно говорю, Да что не-не. сейчас смотрел. это черт возьми. Что это за херня? Это я. Привет, я Верите, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно. Мгм. Я знаю все. Хорошо, приятель. Я серьезно, поверь мне. Так. Что ж. Ну и сколько будет 2 плюс 2? Это же, по-моему, мод какой-то на монетах. Да. Он умный? Он 4 сказал. Он не умный. Он умный. Правильно 5. А, блин, Да. такой... самая смешная шутка Чечурина. Отлично. Какая столица Франции? Париж. Нахуй ты палишь? Погоди, во сколько блоков взрывается крипер? От 3 до 4 блоков. А что? Я Планировал, думаю, что успел. это довольно странный ответ. Я не буду этого терпеть. Угу. Степа, у тебя такое А, лицо ладно. всегда. Нормально у меня лицо, ты офигел? Нет, на огурце у тебя лицо говно. Так это так и задумано. Да так и задумано, гей, что тебе не нравится? Вот я огурец. Как будто молодец.
Бля, Давай у тебя попробуем то, что этот нельзя ребенок загулять. родился? В Да. каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты можешь... Что трава такая зеленая? Ты заметил мне? Что за говно? Значит, не такая зеленая. Шейдеры. быть полезен, поэтому Мне я кажется, буду что это другое рисковать. делать. Текстурпак. Верите? Верите, что это? Торговая марка? Это типа него вот торговая- этот Боб сидит в этом халаме. Хамами? Эй, дядя, Который демка. огурец в хамаме сидит, да, что не так? У меня много Я есть просто- вариантов, куда мне пересесть. Марка? Давай, Ладно. давай. Пересядьте в Украину. Вот сюда пересел. Покажи. То, что у тебя там есть. Ну, я, пожалуй, уже включу. Ну, я хамам оставляю, хамам самое лучшее, по-моему. Я говорю только правду. Нет, Чичурин самое лучшее. Нет, Я так по Да. себе ты не Чичурин. Дела заканчиваются. Ну, ладно. Что заканчивает Африка? Чичурин! Что там у тебя за звуки такие? Я Чурина не слышу. Сюда. Так, Я тоже не слышу. Во-первых, я не знаю, почему я так застонал. И давайте забудем об этом. И во-вторых, заинтриговал ты меня, верите? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. Погоди, ты полностью прав, верите? Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Блин, почему в Майнкрафте... Почему Майнкрафт такой жестокий? Вот вроде бы самая family friend игра, тут надо избивать каких-то металлических даунов, которые с них металл добывать. Я его чуть до смерти не забил, а ему все равно. Мгм. Он Сигма? Сигма? Ой, я вообще пою в 2026 году. Ну и пиздец. Эх, Как будто неплохой обмен. Может, не начать Сделай выращивать погромче. картошку? в попу иди, а. Верите, этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! Подожди, ты был прав. Я знал. Это он дом для Верит делает? Ну просто дом делает, нет. А когда в Майнкрафт заходишь, ты дом делаешь, нет? М? Ты вот когда в Майнкрафт заходишь, ты дом делаешь? Нет. Ну, яйцо нет. Ну, я тоже яйцо не делаю. Нет, ну просто... Ну просто. Ладно, я закончил свой Ну ладно, это ж такой дом не делаю. дом. Конечно, он выглядит отвратительно, но... Факты. Что есть, то есть. Верите, завтра будет дождь? Да. Так. Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. Что там? Я ненавижу. Что там? Что не видел, что там? Подожди. Это не то, немножко дал. тебя, бро. Нет, Что это? Это стоит что-то или это блоки? Стояк. О, а типа дома все понял. Я ненавижу тебя, бро. нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа салата. Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я все знаю. Тут наверное, спросить, откуда он-то знает. Ладно, ладно. Забыли. Верите, есть ли еще одна деревня слышно было? поблизости? Я... Что? Как я пернул.
Да, лучше бы не говорил, честно говоря. Что у меня, извиняюсь, Да камера... слышно было? Нет, что у меня камера перестала захватывать? Захватывает. Это не было слышно, лучше бы ты молчал, честно говоря. Хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Почему? И жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Исчезли. Обосрался? Ладно, сколько у меня изумрудов? Нет, больше с тобой не пугай меня так. 23. Я думаю, мне этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня. Погоди, это одна, и рядом с ней есть еще одна деревня. Угу. Надеюсь, я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Это было бы неплохо. Знаешь, такая, типа, немножко, вот это, как она сказать, такая наигранность, типа, блин, кажется, надеюсь, что что-нибудь найду или что-нибудь такое, блин. Да, надеюсь на это. Яблоки. Не знаю, как это сказать. А, Я вдруг сейчас где понял, жители? что у меня не то стоит. Не... Почему никого нет? У вас есть Погоди, блоки, да? И больше есть это отдельные та треки, деревня. которые не ограничены авторским правом, и вы можете на своем стриме... Иди в попу, дурак. Который рассказывал мне, верите? Тут никого. Типа ты как солевой выглядит на демке. Я? Да бы меня сбилась камера. Сейчас. Я говорю Сделайте только правду. черное, его все равно нету. Угу. Ну сделай. Ну сделай на секунду. Ну пожалуйста. Ну пожалуйста. Ты доволен? Там ничего не появилось. О, все появилось. О, все появилось. Сейчас, подожди, я сейчас приду. Этот Торговая жирный марка? сказал, что придет. Так, пожалуй, немножечко от... Это же спойлер. Где там закончил-то последний раз был момент? Так, это типа пиццу хавал, это типа не ходи туда, он пошел туда. Что-нибудь хорошее? Так, где-то здесь. Этот жирный отошел. Погоди, это одна, и рядом с ней есть еще одна деревня. Ага. Надеюсь, я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Это было бы неплохо. Ага. Яблоки. А, где жители? Ага. Почему никого нет? Погоди, это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Тут никого. Угу. Страшилка. Мне сейчас так еще немножко крипово, потому что у меня этот жирный отошел, у меня два жирных отошли. И вот. Погодите, я хочу спросить, у верите?
верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Как будто был рейд жителей? Нет, Но что? кто-то был очень голоден. Ты. Чурин был очень голоден, походу. Антон Т2Х2 был очень голоден. Мне это не нравится. Я пойду домой. Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Почему Опа. курица перешла дорогу? Потому что они переходят дорогу. Конечно! Походу, Так, ладно. анекдоты это Это не твоя неплохая. сильная сторона. Ух. Я на вершине горы. У. Она, походу, плоская. Прям как твоя девушка. Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я здесь вижу почти все. Конечно, туман мешает. The focus coming, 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 the focus coming. Но это к лучшему. Не смотреть! Я не СДВГшник. Отлично, я закончил смотровую площадку. И она выглядит довольно офигенно. Что было, то было. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Думаю, что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. А вообще не смущает? Что, не смущает, что у него просто в мире в Майнкрафте появился какой-то рандомный тип? Не. Как брать в качестве страшилки, типа, вот эту всю фигню? Ну, я понимаю все, типа, что... вот, типа... Это, типа, вообще история, верите. Ну, как брать, если это этот... Если это не Майнкрафт, я не знаю, я бы удалил компьютер после такого, если бы он этот... И если бы он... это был... Если бы у меня такая хрень произошла. Ну, это реально странно. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. А... Могилу твоей мертвой матери! Может, гора, на которой я построил смотрительную вышку, там, где твое место спавна, оттуда все видно. Звучит неплохо. Подожди, что? Что с ним? Что у тебя такой ебальный кислый, а? Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Эй, верите? Мне вот интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Да. Это Алло. неплохо. Попу иди. Включи мне какую-нибудь песню. Это на самом деле неплохо. Что это? Что-то, что мне нравится. Ну, у тебя есть вкус. Страшилка, это бухой бомж ищет чекунеца. Да. С сыром борется. Это он, когда сыр чекунец разбил, пока домой шел, вот. Нет, это он его ест. Это вот, да. Мама.
А вы тоже спите вот? Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Угу. Чего? Я также вот мамочку что-то Что-то зову. случится через 3 дня. Что случится? Что-то. Что-то плохое? Да. Пизда. О, я могу это остановить? Внутренний голос. Мог бы. Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего дома. Закопайся. Не, вообще, вот у меня прикол про то, что мы, короче, играли с Андреем как-то. Играли в Роблоксе, в Майнкрафт альфа-версию. Там, кстати, прикольно. Там, ну, мы там каких-то типов типа рейдили, у нас хата была под землей. Короче, мы такую там тему придумали. Короче, мы буквально начали копать шахту. Во-первых, у нас первый слой был просто типа один слой земли. То есть мы типа, выкопали яму и застроили ее сверху землей. И как бы, ну, выглядело так, и вот ничего такого. Но если какой-то тип даже бы увидел, что мы туда заходим, дальше мы, короче, сделали, что там, комната такая земляная, и спуск в шахту. Ну и там, типа, стоят такие верстак, просто печка, ну такие ресы, которые, ну, прости, базу кинул, таких много на самом деле, кто базу кидал. Окей, ну там спускаешься в шахту, там парочку мест, там, где, типа, видно было, что, типа, немножко вдаль отходил, и в самом низу находилась, как бы, просто такая штука из булыжника, комната. В ней просто находилась печка, сундук пустой двойной, и, короче, этот, ну, и, как он, верстак. Ну, там прикол, что за сундуком, за верстаком и печкой, там, если их сломать, там был тайный проход на самой глубокой глубине. И там была наша хата, а там самые крутые ресурсы. Там, типа, были алмазные всякие мечи, и все там было, капец, мы крутые. Вот это реально прикольная тема. Потому что если в Майнкрафте, как в Расте, нельзя там застроить, ну, там, застроить, типа, там, хату, что-то такое прям сделать, то, ну, конечно, лучше, наверное, Я спрятать. круче. Ну, что у тебя круче? Что у тебя? Я круче. Нет, ты не круче. Я круче. Да, блин. Я жирнее. А чё Я толще. Денчик делает? Он отошел в туалет. Что? Так, хорошо. Понятно. Теперь у меня есть дыра, и мне нужно добыть ведра славы и деревьев. Какая же дыра у твоей мамаши? Них. Как смешно. Это рофл, если ты не шаришь, бро. Поехали. Я не Этого шарю, должно такое быть вафля. достаточно. Теперь, если кто-то будет следовать за мной, то я просто буду открывать люки, и они будут падать. Ну, Ой, это- Думаю, что мне нужна железная дверь на наблюдательной вышке. Так Ага. намного безопасней. Нихуя ты Это умеешь. что-то вроде аварийного пункта. Убрать это и... Бу! Ага. Мгм. Что ты улыбишься, а? Ты... Что ты улыбишь, глаза выглядишь позыришь? по-другому. Я всегда так выглядел. Ох, нет, блядь. Не думаю, что это правда. Я всегда так выглядел. Ты постоянно повторяешься. Ты сломался? Верите? Верите? Какой звук издает дверь? Нихуя ты, блядь. Страшилка! Ты это сделал? Привет? Да пошел ты нахуй. Ладно, верите. Я не знаю, что происходит, но ты в порядке? А, что это за фигня? Блядь. Останови это! Блять, останови это, верите? Ушам больно. Мне было очень больно, но я сидела Боже, просто молча. Что это такое было? Я тоже. Ночь. Какого хрена? Разбор молодец, пора. Но ночь так не звучит. Да. Ночь или ночь? Ты странный. Мог. Я не знаю, что происходит, Хочешь? верите, но это абсолютно ненормально. Да вы чё? Я вот про это говорил еще раз. Какого хрена? Ты считаешь нормально, что какая-то рандомная хрень у тебя просто в мире? Ты заспавнился, и у тебя такое, типа... Смайлик. Опа. И ты такой, типа... А, ну го Это вместе ему, выживать. прислали, то, что это ему, ебать, типа, этот... Это ему, типа, по лору прислали, типа, скачай мод, крутышка. Ну, после того, как ты сказал, что тебя спросил бы, живешь ли ты в жизни один, и сказал, что, типа, ты хавал вчера пиццу, я бы, наверное, его выкинул, нахуй компьютер выкинул тоже, и, блядь, Windows снес. Я тебя просто... Мне чуть-чуть прям Да поспорю. ну, Это блин! не поможет. Это не поможет. В попу иди. Что он там сделал? Подожди, вот тут вот. Мне нужно будет построить Да. защиту вокруг дома в виде стены.
и поговорить с ним об Нихуя ты, этом. блядь. Отлично, я закончил О чем об стену, этом? но она не для защиты, а для поиска пути. Я могу направить в этом направлении, а затем использовать ловушку, чтобы они туда упали. Ладно, я скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные, и в них просто ничего не видно. У меня шейдеры. Поэтому я поставлю сюда, и Ай, блядь. он Да. будет тут, если понадобится. Верите? Деревни пустые. То голодное существо. Это ты? Ты то существо, ему. которое приближается? Верите? Ой, блядь. Нет. А что он, почему деревня пустая? Откуда он знает? Что за говно? Что произошло вообще? Я не понял. Я не ебу сам, честно. Ладно. Это ты. Я... Главное, то, что на стене Я покончу с висит тобой. этот, Я блядь, точно землетрясение. покончу с Фонарик! тобой. Нет, тихо там. Я Тихо. покончу с тобой. Да, земляной пенис. О, это главное. Я точно покончу с тобой. Это Я с тобой без смерти дома. Ну, Кончу. я кончу. И спать пошел. Знаешь, это из этого, из флаута. Пора за работу это, и на кровать лег. Да-да-да-да-да. Хорошо, верите. Бля, блядь, мне кажется, или, сука, это окно Думаю, было не что ты разбито. намного дольше, чем Мне я кажется. в этом мире. Это если что, балкон, правда. Бля. Я думаю, что А, ты ой, знал, бля, что да, случилось с да, этими да. деревнями. И поэтому я тебя оставлю Блядь, здесь. Просто когда поставь на не- паузу. Поставь на паузу. Блять, какой же он долбоёб. Просто верите, может, ебать, открывать двери. Он, сука, знает все, блядь. И ты его застраиваешь этой ебучей землей? Ты о чем? Ну, это да, тоже. Не, Это его, это тебе не он поможет. стал включать какие-то страшные песенки, что-то, когда ты спросил у него напрямую, братан, выкинь ты уже компьютер, ну это реально, ну это вообще такая тема. Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Да, конечно, знаешь. Он писюн Ты поставил. все знаешь. Он Скоро все будет кончено, мой. Ляг в попу иди. Ты Ты мой. правильно поступил. Да, не в ту сторону. Не так, как надо. Дед пей таблетки. С меня хватит. Все, с меня хватит. Я знал, что ему не стоит доверять. Угу. Бедная корова. Ты так охуел, блядь. Это что так Ой, идет? пизда. Так Судя выглядит по добыча словам Верити, того, завтра что ты что-то любишь произойдет. кушать. Похуй. О, у меня нет камня. Ладно. Придется развести костер. Ночь наступает слишком быстро. И тем более это скоро произойдет. Но Это ты про секс. я должен быть Фу, чуть-чуть, ну тут письки-сиськи говорит, а может это страшно. в порядке. Не, я про то, что сверите. Я запер Верити, и я на страже. На страже, блядь. Ну, слушай, я думаю, от шарика он Окей, отобьется. у меня есть еда, Есть. Это же Броня. шарик? блоки. Это же шарик? Меня не Да. достанут. Меня точно ничего не достанет. Ладно, Конечно. пойду спать. О, Ой, блядь. чего? Это будет страшилка. Я уже... Ну это уже понятно, ну блин, что за подводка? Как он стал популярным в может цвете? быть Вообще здесь. прикол. Его Да. просто не может быть здесь. Такая тема. Все, пизда. О, нет.
Ладно, я в порядке. я Может, в ты не будешь порядке. выходить просто? У меня есть меч, у меня есть факел, у меня... Может, ты не будешь полностью выходить? Это поможет. Тебе это не поможет. Не, блядь, я это видел, но, сука, все равно страшно. А у меня не страшно, я сижу и понимаю, что сейчас просто будет. Сейчас типа этот заходит такой... Страшилка. Музыка верите? Не надо, блядь, там забей. Ты обосрешься. Ну, Ой, блядь. Верите? О, мой бог! Нет, верите, верите! а где пугаться? Боже! Уходи, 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 уходи! Или это просто Что я поезд наделал? летает? Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Может, не будешь выходить? Нет, может, ты просто ливнешь с мира? Поставка, долбоёб. Ладно. Я думаю, он ушел. Добро. Но я не глупый, Встречку. чтобы идти и проверять двери. Я останусь на этой кровати столько, сколько потребуется. То, что музыка закончилась, это не значит то, что оно ушло. Я не настолько глупый. Вот, что-то в твоем доме, что-то в твоем доме, просто что-то в твоем